Еще хочу сказать, что у нас огромное количество Я здесь. Огромное количество в магазинах появилось одежды и обуви с этими зедами. И это прям ужас. Это прям ужас. Тут такая прям очень много такой одежды, обуви. Это ужасно, на самом деле, я считаю. Это просто ужас. Вот. А на Доме 2 стоит, короче, скульптура желто-блакитно, вот, и у них очень много тоже сейчас одежды, например, там голубой свитер и там надпись «Любовь» желтым цветом, вот, или там пайта белая, да, а тут рукава желто-блакитные, вот, или там много пледов, например, желтых на синих диванах или наоборот, вот. А вообще по поводу телеканала Ю, кто там что рассказывает, раз уж на то пошло, то, сейчас скажу, то раз уж на то пошло, то передача с телеканала Ю «Беременна в 16», «Хата на тата», я не помню, как там она по-русски, то ли «Папин вопрос», то ли «Спрос с отца», как там она называется, это передача на русском языке, «Беременна в 16», раз уж на то пошло, то «Хата на тата» вообще переведенная с украинского на русский и транслируется какого-то черта на телеканале Ю, а передача типа... О, да? Где? Фу, не трогай ее. Какая-то, потом будем лечить всякую заразу опять. И то передача, например, «Беременна в 16» и так далее, это, ну, как бы тоже придуманные передачи изначально в Украине. Передача... Можно мне сказать? Потом тебе расскажу. Или, например, передача, боже... Ну, короче, где меняют местами панянку и селянку, вот. Их меняют местами, и панянка живет в селе там несколько дней, а селянка живет у місті у панянки, у хате, вот. И типа как вот они справляются с этим всем, и как они потом себя чухают после всех этих экспериментов. Вот. Это же тоже как бы наша передача изначально, да? Я не знаю, как бы, кто ее начал вообще изначально показывать. Может, ее изначально и в Польше начали показывать. Но изначально это наша передача. И когда вот вообще ее, например, вот «Хата на тата», когда ее переводят тупо с украинского языка на русский и транслируют на телеканале, но что вы хотите, если на этом же телеканале показывают «Дом 2», как бы, если там транслируют тут наши передачи украинские, переведенные, да? Ну, а за кого они будут? Ну, понятно, какая политика у Дома 2. За кого они будут? Я по поводу вот их нарядов, статуэтки и так далее. Они же явно показывают свою политическую позицию таким образом. А за кого они будут? Как бы, если... Я думаю, понятно все. Все. До новых встреч. Пока-пока. Мы будем наслаждаться прогулкой. Все. Я погружаюсь в природу с Дамиром.